Ну вот и осень к нам пришла опять, а год за годом осень все быстрее наряд свой золотой стремится примерять. Накинет пестрый плащ, и туфельки краснеют, а я иду по лужам не спеша, и желтый шум листвы над головою, и нежный луч, пробившийся дрожа, осветит мне тропинку, что иду я. Я восхищаюсь пышной красотой, царицей осень в золотой короне. Восторг мой искренне достоин только той, что, не сгорев в огне, всегда на троне. И даже прахом став и грязью под ногами, как феникс возродится вновь и, умирая, побеждает из тлена в жизнь, родив любовь.